Часть четвертая. По звездам. Стихотворение 39. Прометей, прикованный к скале, отраженный в горном хрустале, с высоты парящего орла на скале висящая скала. Кто ты? Автор или персонаж? Или в крепких пальцах карандаш? Или точка в плоскости листа? Или тень от Божьего перста? Стихотворение 40. Милецкая школа. Анаксимен Милецкий утверждал, что звезды – это огненные сгустки, сгорающие, добавлял Эйнштейн, до черных дыр прожорливых и жадных. Я не хотел бы быть такой звездой. Анаксимандр Милецкий утверждал, что звезды – это дырки в небосводе, и сквозь свет небесный проникает к нам, сквозь эти дыры, прорези, прорехи. Как я хотел бы быть такой звездою? Стихотворение 41. Брат мой, червь шелковичный, как и ты, я слепил себе кокон, как и ты, я запутался в паутинной игре, как и ты, я живу в скорлупе, не имеющей окон, и не знаю поэтому, какой сейчас день на дворе. Брат мой, червь шелковичный, как и ты, я шепчу по-китайски непонятные формулы чуждого всем языка, как и ты, я кручусь и верчусь в ожидании ласки. Солнце катит вниз, вот и ласка, с ним тоска. Брат мой, червь шелковичный, как и ты, я подвешен на ниточке с розоватых небес, опускаясь в зелетную ветвь. Ветер листья щекочет, как будто играет на скрипочке твой любимый мотив. Шелковичный, но все-таки червь. Стихотворение 42. Чеснок зазеленел в авоське под косяком. Какое дело ему до бершевских ливней, московских холода и снега, ему, который был по-свойски знаком с Платоном и с Синекой. И я, пожалуй, быть хотел бы таким же вечным и наивным. Стихотворение 43. Любить простые вещи, шум воды, по небу серых туч передвижение дневных трудов, вечерние плоды и в зеркале свое изображение. Стихотворение 44. Полуденная молитва. Плачет слово по смелому делу, стонет смысл по неслабому слову, сохнет дело по здравому смыслу. Помоги им, Боже, соединиться. Стихотворение 45. Наставление сыну. Не брезгай мудростью ничьей пред мудростью веков. Учись у взрослых и детей, учись у стариков. Учись у кошек и собак, у рыб, у птиц, у пчел. Учись у тайн, что ты постиг, у книг, что ты прочел. Стихотворение 46. По крыше деревянной стучит безумный дятел. Он в мертвой древесине копает червяка. Услышь меня, послушай, остановись, приятель, ведь жизнь так прекрасна, так призрачно легка. Такие выше крыши, закаты, рассветы, такая в них тревога, такая в них печаль. А он стучит по крыше и ничего не слышит, и ничего не видит. И это очень жаль. Стихотворение 47. Новогоднее. Есть еще мне на земле у кого учиться, значит, в ближайший год умирать мне рано. Если же не впопад умереть случится, буду в домах друзей, как вода из крана. Время букет вина превращает в уксус, спирта высокий дух отдает аптекой. Я бы хотел остаток прожить, не куксись, к жизни входя легко, как к больному лекарь. Славы хочу посмертной, жизни вечной, радостной пожелаю себе отваги.
трапезы многопряничные, многосвечные, розовым утром, белый, как снег, бумаги. Тело мое, как лодка, а дух, как парус. Я не летаю, но плаваю против ветра, призрачной суши бренность и пены пряность равно люблю. Но кажется, безответно, милые, ближние, дальние, золотые, рыцари сердца, поэты, дворяне духа, я посылаю вам эти слова простые, паче достигнут зрения или слуха, дабы служили в тягостный час опорой, поручнями, перилами перед краем. Не для себя приходим мы в мир, который данным уроком выучим, умираем. Стихотворение 48. Любовь и смерть разлиты по земле, как дым костра и аромат сирени. Как будто пан играет на свирели, так музыка рождается во мгле, так музыка рождается во мне, как маятник грохочущего сердца молотит кровь. Так убежденный с детства я заявляю, ненависти нет, я повторяю, ненависти нет. Но волн любви в крутых водоворотах, соленых, горьких, мутных, желторотых, хлебнувшему уже не взвидеть свет, хлебнувшему уже не взвидеть след кометы в небе золотоволосой, как сон в ночи, как рифмы среди прозы, любовь и смерть разлиты по земле. Стихотворение 49. Нет ничего мудрее, чем белый бумажный лист. На нем ни одной ошибки, он безупречно чист. На нем ни одной помарки, ни одного пятна. Белый, блестящий, яркий, свежесть и глубина. Замыслы, словно птицы, кружат над ним с утра. Но ни одна не садится, видимо, не пора. Видимо, час не пробил, день еще не настал. Замысел высшей пробы к пристани не пристал. Флаги на мачтах реют. Рыбы ныряют близ. Нет ничего мудрее, чем белый бумажный лист. По звездам. Николаю Прокопцу. Пеной белую, вроде Беринга в темноте, плыть по звездам, не видя берега, наш удел. Звездный свет на усталость сетует с высоты. Море серое, небо серое, ни звезды. Но недаром нашибки розданы и ремни. Это кто там мерцает звездами? Это мы.